Я не люблю зашитую в короб вытяжку. Эти короба съедают пространство практически всего шкафа, выглядят монструозно, и к тому же у меня стеклянные фасады, и я решила сделать свой вариант. Взяла простые рейки, у меня уже были крашеные, обычно они не крашеные, и, кстати, осторожно, они еще и не шлифованные, поэтому можно получить занозу. Вопрос, как крепить. Я вспомнила про то, что у меня лежит клейкая масса, та самая, которая держит все, кроме обещаний из прошлого. Линейка, минимум движений и готово. Получилось настолько быстро, что даже возникло подозрение, точно ли все в порядке. Знаете, такое чувство, что вот недостаточно постарался. Но нет, прошел год, все на месте, не шатается. И, кстати, если заменить трубу на плоскую, 70% шкафа ваши. Теперь там можно хранить все, что угодно. Например, осознание того, что ты молодец.